अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदूना इलल खैरि वयअमुरूना बिल मारूफ वयनहौना अनिल मुनकर उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वमा कानल मुमिनून लियनफिरू काफ़्फ़ा फलौला नफ़र मिन कुल्लि फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन वलियुनज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून। ये आयत जो मैंने तलावत की हैं पहली आयत है सूरह आले इमरान की। इसका तर्जुमा है कि और चाहिए कि तुम में से एक जमात हो वो भलाई की तरफ बुलाते रहें और नेकी की तालीम दें और बदियों से रोकें और यही हैं वो जो कामयाब होने वाले हैं। Хазур говорит, что перевод данного аята следующий. Это из суры Аля Имран, аят 105. «И пусть будет из вас община людей, которые призывают к добру, приказывают одобряемое и удерживают от порицаемого. И это они, преуспевающие». Сура Аля Имран, аят 105. Следующий аят из суры Ат-Тауба, и перевод его следующий. «И невозможно для верующих, чтобы выступили они все вместе. Почему бы не выступить из каждой группы их по отряду, чтобы получили они глубокие знания в религии, и чтобы предостерегали они людей своих, когда вернутся к ним, чтобы убереглись они». Сура Ат-Тауба, аят 122. Как мы видим, говорит Хазур, Всевышний Аллах в этих аятах упоминает о тех людях, которые посвящают свою жизнь служению религии и живут, призывая к добру, приказывая одобряемое и удерживая от порицаемого, и проповедуя ислам. По милости Всевышнего Аллаха, в ахмадийской мусульманской общине, начиная со времени обетованного Мессии, мир ему, существует система посвящения своей жизни служению религии,
хотя официально эта система начала действовать во время второго халифа обетованного Мессии. И с этого времени те, кто решил посвятить всю свою жизнь служению религии, начали заполнять специальные анкеты. Для улучшения системы образования в Ахмадийской мусульманской общине был создан Ахмадийский мусульманский университет или Джамия Ахмадия. Окончившие этот университет миссионеры были отправлены в зарубежные страны. И по милости Всевышнего Аллаха они добились больших успехов в области проповедования ахмадийского понимания ислама и духовного воспитания людей. Благодаря этому они обрели широкую известность в этих странах. И по милости Всевышнего Аллаха это дело сегодня продолжает новое поколение миссионеров Ахмадийской мусульманской общины, которые работают во многих странах мира. И по милости Всевышнего Аллаха в число этих миссионеров, проповедников и учителей религии, помимо представителей Индии и Пакистана, вошли и представители многих других стран. Особенно много проповедников появилось в африканских странах и Индонезии. Пусть же Всевышний Аллах даст им всем возможность искренне и преданно служить религии. В числе наших людей, посвящающих всю свою жизнь служению религии, кроме миссионеров, есть также учителя и врачи. По мере роста общины увеличивается потребность в людях, посвящающих свою жизнь служению религии для проповедования Ахмадията, истинного ислама и для бескорыстного служения человечеству. Чем более широко ведется это дело, тем до большего количества людей доходит весть Ахмадията, истинного ислама, и тем большее количество людей входит в лоно Ахмадийской общины. Вместе с этим увеличивается потребность в людях, обладающих хорошими религиозными знаниями и посвящающих свою жизнь служению религии и духовному воспитанию людей и проповедованию ислама. Как говорится в прочитанных мною аятах священного Корана, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, Хазра Мирза Масрур Ахмад, каждый человек не может все свое время посвящать проповедованию религии. Для этого необходима особая группа людей. Несмотря на то, что в другом аяте священного Корана говорится о том, что обязанностью каждого верующего является распространение добра, приказывание одобряемого и удерживание от порицаемого и призыв к Аллаху, все люди не могут постоянно заниматься проповедованием, потому что они должны заниматься своими повседневными делами для того, чтобы поддерживать свое существование. Кроме этого, не каждый человек имеет склонность к тому, чтобы заниматься проповедью и духовным воспитанием людей. И не каждый может получить необходимое для этого глубокое понимание религии, которое совершенно необходимо для каждого миссионера и каждого проповедника-наставника, говорит Хазур. Это должна быть определенная категория людей, которые способны к обучению, чтобы они могли получить хорошие религиозные знания и хорошо знать запреты и повеления Аллаха, глубоко понимать их смысл и распространять это понимание религии среди людей.
Альхамдулиллах, хвала Аллаху, в нашей общине есть много людей, говорит Хазур, которые помимо светского образования имеют достаточно хорошие религиозные знания. Но иногда нет, в большинстве случаев их мирские дела не позволяют им постоянно заниматься служением религии. Поэтому Всевышний Аллах говорит, что должна быть группа людей, посвятивших всю свою жизнь служению религии. Поскольку ислам является всемирной религией, поэтому эти люди должны быть из различных социальных групп. И Всевышний Аллах говорит, что эти люди должны быть из разных народов. Они должны учиться сами и потом учить других. У каждого народа и каждой социальной группы людей существует своя психология. Поэтому используемый метод проповедования должен соответствовать психологическим особенностям каждого человека, замечает Хазур. И если мы будем учитывать эти факторы, то нам легче будет проповедовать и духовно воспитывать людей. Таким образом, Всевышний Аллах наставил нас, что у верующих должна быть группа людей, состоящая из представителей разных народов и разных социальных групп для духовного воспитания и проповедования. И если такая группа людей будет, то это облегчит дело духовного воспитания и проповеди. Согласно вышеуказанному принципу, в ахмадийской мусульманской общине существует система посвящения всей жизни служению религии. Как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, многие люди из разных народов и социальных групп уже стали членами этой системы посвящения жизни. Как я уже сказал, вместе с ростом общины количество людей, посвятивших свою жизнь служению религии, тоже должно возрастать. В будущем потребность в этих людях будет также только возрастать. Предвидя эту возрастающую потребность в людях, решивших посвятить свою жизнь служению религии, четвертый халиф обетованного Мессии, получив наставление от Аллаха, создал систему вакфиноу, то есть посвящение родителями своих еще не родившихся детей служению религии. Положив в основу этой системы богобоязненность и праведность, он сказал родителям, чтобы они посвятили своих детей служению религии еще до их рождения, вместо того, чтобы ждать, пока они вырастут и сами посвятят себя служению религии. Он сказал родителям, которые испытывали боль за религию, чтобы они поступили так же, как мать Марии, как Мария, мать Иисуса. В Коране говорится: «О, владыка мой, я обетовала тебе то, что во чреве моем, свободным от всего мирского. Прими же от меня». Сура Али Имран, аят 36. И поскольку ахмадийские матери, молясь словами этой молитвы, просят халифов общины принять их детей для служения религии, они должны воспитать так своих детей, чтобы они выполнили все свои обязанности посвящения. Матери должны на протяжении всей беременности молиться следующими словами: «О Аллах, сделай этого ребенка слугой религии и освободи его от склонности к мирскому и сделай его искренним в религии».
Потом, после рождения этого ребенка, родители должны воспитывать его таким образом, чтобы он всегда помнил о том, что вместо того, чтобы проводить свою жизнь в мирских делах, он должен проводить всю жизнь в служении религии Всевышнего Аллаха. И если с самого детства этого ребенка будут воспитывать таким образом, то он сам посвятит свою жизнь служению религии, когда вырастет. Будучи искренним, он будет стремиться посвятить себя служению религии. बच्चे की तालीम और तरबियत इस नहज पर हो कि उस बच्चे को हर वक्त ये पेश नज़र रहे, उसको भी ये बावर करवाया जाए कि मैं वाकई ज़िंदगी हूँ और मैंने दुनियावी झमेलों में पड़ने के बजाय अल्लाह ताला के दीन की खिदमत में ज़िंदगी गुजारनी है। जब इस तरह इब्तिदा से ही तरबियत होगी तो नौजवानी में कदम रखकर Родители всегда должны помнить о том, чтобы готовить ребенка к служению религии, дать ему хорошее образование и воспитание, и это их обязанность. Чтобы могли они предложить общине и халифу времени красивое и плодоносящее древо для служения религии Всевышнего Аллаха, исламу. У некоторых родителей детей вакф-и-нау, которые считают, что община сама должна воспитывать этих детей, потому что они являются вакф-и-нау, эти мысли неверные. Ахмадийская община осуществляет только общее руководство, и в Рабве существует офис Вакф-и-нау, в Кадиане при отделе образования также есть офис Вакф-и-нау, здесь в Лондоне офис Вакф-и-нау работает непосредственно под руководством халифа эпохи. В местных общинах обязанностью секретарей по Вакф-и-нау является давать общие наставления по воспитанию детей, чтобы родители могли воспитать их активными членами общины, и секретарь по Вакф-и-нау должны сыграть в этом большую роль, но самая большая ответственность в этом деле лежит на самих родителях, говорит Хазур. वगैरह करें और उनको एक जमात का फ़ाल हिस्सा बनाने की कोशिश करें और इसमें अपना भी फ़ाल किरदार अदा करें। Как я уже сказал, говорит Хазур, движение Вакф-и-нау было основано для удовлетворения потребностей общины в людях, посвятивших свою жизнь служению религии. И эта очень важная система играет огромную роль для удовлетворения будущих потребностей общины. Кроме миссионеров, общине будут нужны также люди, посвятившие себя служению религии, которые будут работать и в других областях. Таким образом, родители и офисы Вакф-и-нау должны стремиться должным образом выполнить свои обязанности по воспитанию детей, жизнь которых посвящена религии. अक्सर जगह देखा गया है कि सेक्रेटरियाने वक्फ-ए-नौ उस तरह फ़ाल नहीं है जिस तरह उनको होना चाहिए और बस फ़ाल हों ताकि Мне стало известно, говорит Хазур, что во многих офисах секретари по Вакф-и-нау работают не так активно, как они должны работать. А они должны активно работать для того, что когда дети Вакф-и-нау, то есть посвященные религии, выросли, они сыграли большую роль в служении своей общине, для спасения своего народа и других народов от падения в пропасть погибели. И чтобы не только они сами вошли в число преуспевших, но и помогли другим войти в число преуспевших и обретших спасение. Нет никакого сомнения в том, что обязанность по воспитанию детей в Вакф-и-нау лежит на родителях, и община не может допустить того, чтобы какой-то ребенок духовно испортился, потому что все эти дети находятся под защитой общины и всех членов общины.
И с самого детства надо учить этих детей тому, чтобы они поняли, что они посвящены служению Аллаху. Но получение высокого статуса в Акфинау одного этого недостаточно. Они должны отличаться от других детей своей воспитанностью, своей образованностью, своим поведением в обществе, своими разговорами и своими, так как они ведут себя при встречах с людьми. И это образцовое поведение должно укрепляться по мере их взросления. И они должны вырасти такими высокоморальными людьми, чтобы никто не мог показать на них пальцем. Для воспитания этих детей вообще не разработаны специальные программы. И организация их обучения по этим специальным программам является обязанностью родителей и руководителей каждой местной общины, чтобы их склонность к получению глубоких знаний в религии закладывалась с самого детства. Как говорит Коран, чтобы получили они глубокие знания в религии, и чтобы их познания в религии увеличились с каждым днем. И тогда мы сможем противостоять будущим вызовам, говорит Хазур. तभी हम आइंदा आने वाले चैलेंजों का मुकाबला कर सकते हैं। तभी हम दुनिया को दीन को समझने की दुनिया की दीन को समझने की जरूरत को। И тогда, говорит Хазур, мы сможем удовлетворить нужду мира в понимании религии. Надо также помнить о том, что надо стараться сделать так, чтобы у самого ребенка появился большой интерес к правильному пониманию религии. Потому что обучение по принуждению и посвящение по принуждению не приносят никакой пользы. Обетованный Мессия, мир ему, говорил: вообще не должны быть такие люди, которые получили глубокие познания в религии. Они должны глубоко понимать ту религию, которой научил святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. Таким образом, люди, посвятившие свою жизнь служению религии, особенно те люди, которые глубоко изучили религии, и дети в Акфинау, то есть те дети, родители которых посвятили их служению религии еще до их рождения, эти дети, которые сейчас учатся в ахмадийских мусульманских университетах в разных странах мира, должны изучить и глубоко понять именно ту религию, которому учил святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. जो मुख्तलिफ जामियात में पढ़ रहे हैं दुनिया के, उन्हें हमेशा याद रखना चाहिए कि हज़रत какой же религии он нас научил и какой образ религии он нам представил. В этом руководством для нас является то, что сказала о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах. А она сказала, его моралью был Коран. То есть его религией было правильное понимание повелений Всевышнего Аллаха и выполнение их, и распространение этого правильного понимания повелений Аллаха. Следование его примеру является обязанностью каждого верующего. Но на тех людей, которые глубоко понимают религию и претендуют на то, что они совершают больше добрых дел, чем простые верующие, возлагаются большие надежды, что они будут следовать его образцу. Поэтому люди, посвятившие свою жизнь служению религии, должны пристально следить за тем, следуют ли они примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним или нет. Если мы говорим о том, что священный Коран претендует на то, что является совершенной книгой, то те люди, которые притязают, что они глубоко понимают учение Корана, должны стремиться прожить в свою жизнь в соответствии с учением Корана, чтобы, понимая свои обязанности, они выполняли их, чтобы, являясь примером для других людей, они стали призывающими ко Всевышнему Аллаху и выполнили свои обязанности по проповедованию и духовному воспитанию людей. ताकि अपनी जिम्मेदारियां सही तौर पर अदा कर सकें, अपने नमूने कायम करके खुदा ताला की तरफ बुलाने वाले हों.
Сейчас я хочу сказать вам о том, каким было желание обетованного Мессии, мир его, относительно людей, посвятивших всю свою жизнь служению религии, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. किस किस्म के वाकफीन ज़िंदगी होने चाहिए। आप फरमाते हैं हमें ऐसे आदमियों की ज़रूरत है जो ना सिर्फ ज़ुबानी बल्कि अमली तौर से कुछ। Итак, обетованный Мессия, мир ему, говорил: нам нужны такие люди, которые не только на словах, но и на деле являются примером для других. Простые притязания на знания ничего не значат. Сейчас, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я хочу сказать всем миссионерам, которые учатся в ахмадийских университетах по всему миру, чтобы они всегда помнили эти слова обетованного Мессии, имама Махди, мир ему. Мы всегда должны следить за тем, чтобы между нашими знаниями и нашими действиями не было противоречий. Например, не должно быть того, чтобы мы призывали других совершать молитвы, а сами ленились их совершать. Особенно это должны помнить студенты ахмадийских университетов и те миссионеры, которые уже работают, но проявляют леность в выполнении своих обязанностей. Не должно быть того, чтобы мы призывали других отказаться от следования немусульманским традициям, например, при проведении свадеб. Нововведение при проведении свадеб не разрешает халиф эпохи и система общины, не разрешает этого и сама религия ислам. Аллах и его пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и обетованный Мессия Махди, мир ему, категорически отвергают это. Так вот, некоторые люди сами при проведении свадеб своих родственников или детей не обращают на это внимания, участвуют в тех свадьбах, на которых следуют немусульманским традициям, и не разъясняют людям, что это неправильно, и не уходят с таких свадеб. Это неправильно, говорит Хазур. जिनमें ये बदरसूमात की जा रही हैं और वहाँ बैठे रहें और ना उनको समझाएं ना उठकर आएं, तो ये चीज़ें गलत हैं। बस अगर दीन का इल्म सीखा है। Эти люди изучали религию для того, чтобы стать людьми, хорошо имеющими глубокие познания в религии и действующими в соответствии со своими религиозными знаниями. Они все должны к этому стремиться. कि ऐसे होने चाहिए वक्त ज़िंदगी कि नखवत और तकब्बुर से बिल्कुल ही पाक हों। Далее обетованный Мессия Махди, мир ему, говорил: посвятившие свою жизнь служению религии должны быть такими людьми, кто полностью освободился от гордости и высокомерия. Если у каждого посвятившего себя служению религии, который работает или учится в ахмадийских университетах, уже выработалась привычка следить за собой, освободился ли он в гордости и высокомерии, то в них произойдут изменения в лучшую сторону, иншаллах, если Аллаху будет угодно. В этом году состоится первый выпуск миссионеров в Акфинино Ахмадийского университета в Канаде. И вскоре состоятся выпуски первых миссионеров в Акфинино в других ахмадийских университетах. И в Пакистане уже, вероятно, есть миссионеры из Вакфинино, то есть из тех детей, родители которых посвятили их служению религии еще до их рождения. Миссионеры всегда должны помнить о том, что скромность и смирение являются отличительными признаками миссионеров, но при этом серьезность тоже должна быть их отличительным признаком. Далее обетованный Мессия Махди, мир ему, продолжает: посвятившие свою жизнь служению религии должны много читать наши книги, и из-за этого из знаний религии будут находиться они на очень высоком уровне. Эти слова обетованного Мессии, мир ему, означают: не учите других до того, как ваши собственные знания стали стоять на очень высоком уровне после прочтения моих книг. Таким образом, чтение книг обетованного Мессии, мир ему, в период обучения в Ахмадийском университете и во время работы очень важны, потому что в наше время только они дают верное исламское наставление. इस्लामी तालीम की तरफ रहनुमाई करती है। फिर आपने फरमाया कि कनात शार होना भी एक मुबल्लिग। Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: еще одним обязательным качеством миссионера должно быть довольствование малым.
И до тех пор, пока он, согласно нашему желанию, не станет довольствоваться малым, мы не можем дать ему полномочий. कनात शार ना हो तब तक पूरे इख्तियार भी नहीं दे सकते यानी जो कनात शार То есть полномочия на проповедование могут быть даны только тем, кто довольствуется малым. Что же означает это желание обетованного Мессии, мир ему? और मंशा क्या है Сподвижники святого пророка, да будет доволен ими Аллах, довольствовались настолько малым, что иногда питались только листьями деревьев. सिर्फ दरख्तों के पत्तों И Всевышний Аллах услышал мольбы обетованного Мессии, мир ему, и, выполняя его желание, даровал ему таких миссионеров, которые обладали завидной способностью довольствоваться малым. ऐसे बुजुर्ग मुबल्लिगीन अपने फजल से अता Раньше у нашей общины не было никаких возможностей для создания комфортных условий для работы миссионеров. Но сейчас у миссионеров хорошие условия для работы, говорит Хазур. लेकिन एक वक्त ऐसा था जो सहूलतें नहीं थी И по благословению Аллаха мы стараемся создавать для них необходимые условия работы. Но в некоторых местах мира это представляет определенные трудности. Но поскольку, когда эти миссионеры предлагали себя для служения религии, они выражали готовность на многие жертвы ради этого, поэтому для них не должно иметь никакого значения возникающие трудности и проблемы. तो फिर इन मुश्किलात की कोई अहमियत नहीं होती Сейчас, по милости Аллаха, ахмадийские университеты существуют в Рабве, в Кадиане, в некоторых западных странах, в Великобритании, Германии, Канаде. और कादियान के अलावा И, как я уже сказал, в университете в Канаде скоро состоится первый выпуск миссионеров, и они скоро приступят к работе. जामिया कायम Ахмадийские университеты существуют также в Индонезии и в некоторых странах Африки. के जामिया से इस साल Что касается этих университетов, то выпускники этих университетов обычно получают назначение для работы в своих странах. И они получают материальные пособия, соответствующие уровню жизни их в их соответствующих странах. जामिया अहमदिया कायम है जहाँ तक अफ्रीका और इंडोनेशिया वगैरह के जामियात का ताल्लुक है वो तो वहीं के रहने वाले Однако студенты, обучающиеся в ахмадийских университетах в западных странах, должны понять, говорит Хазур, что они, будучи людьми, посвятившими свою жизнь служению и религии, могут быть направлены для работы в любую страну. И это является сутью, посвященной религии жизни. उन्हें याद रखना चाहिए कि बहसीत वाक़फ़ ज़िंदगी उन्हें जहाँ भी भेजा जाए उन्होंने तामील करनी है और जाना चाहिए यही वक़्फ़ की रूह है और ज़रूरी नहीं है कि उनको यूरोप में लगाया जाए Совсем не обязательно, что они будут направлены в европейские страны. Они будут направлены, например, в Африку и не должны выражать беспокойство в связи с суровыми африканскими условиями. Потому что если они посвятили себя служению религии, то должны быть готовы к другим трудностям. Как я уже сказал, говорит Хазур, в настоящее время для миссионеров созданы хорошие условия для работы. Но для того, чтобы вы представили себе то, чем приходилось жертвовать первым миссионерам общины и в каких условиях им приходилось работать, я выбрал для вас два события из их жизни. का सामना करना पड़ा था उनके मुबल्लिगीन के बाद वाक़यात मैंने लिए हैं Один наш миссионер по имени Хазрат Саид Шах Мухаммад Сахиб рассказывает от себе так. हालात में वो गुजारा करते रहे Я работал в Индонезии без перерыва на протяжении 18 лет и никогда никого не просил о помощи, сохраняя свой статус миссионера Ахмадийской общины. 18 साल Я жил на очень скромное денежное пособие, на которое едва можно было купить несколько лепешек 2 раза в день. दस्ते सवाल दराज नहीं किया अपना पूरा वकार रखा В случае нужды я всегда стучался в двери Всевышнего Аллаха, и Он удовлетворял мои нужды. दो वक्ती रोटी И когда через 18 лет я возвращался на родину в Пакистан, плывя на корабле, я испытывал радостные чувства. Из вещей у меня с собой были только очень старые ички, это однобортная верхняя одежда и 2 пары шалмар-кавис, рубах и шаровар. बहरी जहाज के जरिए से Обратите внимание, говорит Хазур, что он путешествовал на корабле. В то время не было представления о путешествии на самолете. थी И миссионер продолжает. Я подумал о том, что я возвращаюсь в свою родную страну по прошествии долгого времени, но у меня нет даже новой одежды, чтобы я мог одеть ее на железнодорожном вокзале в Рабве. तस्वुर ही नहीं था उस वक्त तो Хазур поясняет, в то время миссионеры сначала приплывали на корабле в Карачи, а оттуда уже поездом прибывали в Рабву. और मेरे पास नए कपड़े भी नहीं हैं Рассказчик продолжает. Находясь при этом в состоянии молитвы, мое сердце сказало мне, что у меня не должно было появляться таких мыслей, потому что это противоречит духу вакфа, посвящения себя служению религии. И я многократно прочитал молитву истигфар и спрашивая прощения у Всевышнего Аллаха. ख्याल आया कहते हैं कि
मुझे इस किस्म की ख्वाहिश भी नहीं करनी По चाहिए прошествии многих детей пути наш пароход прибыл в Сингапур. के खिलाफ है। Стоя на палубе, я увидел, как один человек поднимается на наш корабль с узелком в руках. जहाज Поднявшись на палубу корабля, он подошел к капитану и о чем-то спросил его, и капитан направил его ко мне. जहाज के डेक पे खड़ा नजारा कर रहा था। Он подошел ко мне и, обняв меня, сказал, что он мусульманин Ахмади, и когда он прочитал в газете «Аль-Фазл» о том, что я возвращаюсь из Индонезии в Пакистан через Сингапур, то у него появилось желание сделать мне какой-нибудь подарок. कप्तान ने उसे मेरे पास भेज दिया। Он сказал: «Я увидел вашу фотографию в газете, и поэтому узнал, какого вы роста, и сшил для вас 2 пары камис-шалвар, 1 ичкен и 1 чалму. Я портной, и поэтому я могу сделать вам только такой подарок. Примите, пожалуйста, это от меня». तो मुझे ख्वाहिश पैदा हुई Услышав эти слова, कि को तोहफा पेश करूं। और आपकी तस्वीरें मैंने देखी हुई थी। при этих словах в моих глазах появились слезы от того, каким образом мой Аллах возбудил сердце этого мусульманина Ахмади, который не знал меня и которого я не знал, желание сделать мне именно этот необходимый мне подарок. तो हज़रत शाह साहब कहते हैं Далее он, давая совет миссионерам, говорит, что если миссионер постоянно клоняется у порога Всевышнего Аллаха, не обращаясь за помощью никому другому, то Всевышний Аллах сам из своего сокровенного создает обстоятельства для удовлетворения его нужд. И таким образом Всевышний Аллах сам помогает не только миссионерам, но и всем другим, посвятившим свою жизнь служению религии. फरमाते हैं मुरब्बियान को कि अगर मुबल्लिग सिर्फ आस्ताना इलाही पर झुका रहे И по благословению Аллаха в наше время мы тоже видим такие случаи на практике, говорит Хазур. और ये अल्लाह ताला वाकफी ज़िंदगी से सिर्फ मुबल्लिगीन नहीं हर वाकफी ज़िंदगी से सलूक करता है। Сын Мавланы Гулама Ахмад Фарук Сахиба пишет о своем отце такое: «Наш отец долгое время находился за границей, и когда он вернулся, его направили работать в город Хайдарабад. Община дала ему маленький дом, и состояние этого было очень плохим, но мы были рады тому, что с нами теперь живет наш отец, который такое долгое время находился вдали от нас. Однажды мой младший брат попросил отца, чтобы он обратился за помощью к общине для ремонта дома. Мавлана Фарук Сахиб знал, что значит быть миссионером, и он не обращал на такого рода вещи, бытовые неудобства, никакого внимания. Он усадил всех нас, братьев и сестер, и с большой любовью и мудростью рассказал нам о том, с какой кротостью и смирением, в какой простоте прожили свою жизнь люди, посвятившие свою жизнь служению религии. Сдерживание своих желаний и привычка не говорить никому о своих нуждах тоже является одним из принципов посвящения себя служению религии, замечает Хазур. Мавлана Фарук Сахиб продолжает: «Желанием моего сердца является то, чтобы вы все стали моими помощниками и, терпеливо перенося трудности жизни, радовали Всевышнего Аллаха». बड़ी तरीके से, बड़ी हिकमत से, बड़ी दानाई से वाक़ई ने ज़िंदगी के गुज़र औक़ात में सादगी और बूदोबाश में आजिज़ी और इनकिसारी को पेश किया। उन्होंने ये फरमाया कि हर ख्वाहिश को दबाना और हर मुतालबे से इज्तनाब बरतना भी वक्फ़े ज़िंदगी का। Сын Мавланы Гулам Ахмад Фарук Сахиба рассказывает еще один случай из его жизни. Однажды, когда я еще служил в армии, ко мне в дом пришел отец, и мы, все его дети, высказали свое пожелание, чтобы он вышел на пенсию и жил у нас в доме, чтобы мы могли служить ему. Он сразу не ответил нам и сказал, что даст ответ завтра. Мы обрадовались этому и подумали, что завтра он скажет нам о своем согласии с нашим пожеланием. Но наша радость была временной. На следующий день он собрал всех нас и сказал: «Я очень старый, слабый человек, и то, о чем вы вчера сказали, потрясло меня, потому что я поклялся Аллаху, что до последнего мгновения своей жизни я останусь посвятившим свою жизнь служению Аллаху до того момента, когда Аллах призовет меня к себе. Я боюсь того, что ваши слова могут поколебать меня в выполнении моего обета, поэтому я повторяю вам, что вы больше никогда не говорили со мной об этом». कि मैं अब तुम लोगों के पास आ जाता हूँ, लेकिन कहते हैं हमारी खुशी भी आर्जी साबित हुई। आपने हमें अपने पास बिठाया और फरमाया
После этого он встал и сказал: «Всегда молитесь о том, чтобы я смог выполнить свой обет перед Всевышним Аллахом». Это те люди, которые выполнили свой обет посвящения жизни служению религии и довольствовались малым, говорит Хазур. मुझे इस दुनिया से वापस बुला ले। डरता हूँ कि तुम्हारी इन बातों से मेरे तजदीद अहद में लग़ज़िश न खा जाऊँ, इसलिए दोबारा तुम लोगों से कहता हूँ कि आज के बाद मुझसे कभी इस तरह न कहना। और ये कहकर आप खड़े हो गए और कहा, हमेशा दुआ करते रहना कि मैं अल्लाह ताला के हुजूर किए हुए अपने अहद पर पूरा उतरूँ। बस ये लोग थे जिन्होंने वक्फ़ ज़िंदगी का और कनात का हक अदा किया। फिर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं एक वाक़फ़ ज़िंदगी के लिए कि सफ़र के शदायत उठा सकें, जो सफ़र की मुश्किलें और सऊबतें और शिद्दतें हैं उनको बर्दाश्त कर सकें, गाँव-गाँव फिर कर लोगों को हमारी बेइज्जत की इत्तला दें। Обетованный Мессия, мир ему, говорит о посвятившем себя служению религии, что такой человек должен стойко переносить все тяготы и трудности путешествий и обходить поселение за поселением и передавать весть о моем пришествии, то есть пришествии обетованного Мессии имама Махди, мир ему. Нашим миссионерам, говорит Хазур, которые первыми поехали в Африку и в отдаленные уголки Индии, пришлось переносить все тяготы и трудности путешествий, и у них не было возможности взять с собой даже самого необходимого для путешествия. Они были очень ограничены в средствах. Им не только пришлось переносить все тяготы путешествий, но и всевозможные виды противодействий, как в Индии, так и в Африке. Так, например, из жизни Мулланы Назира Ахмад Али Сахиба известно, что ему приходилось ночевать в джунглях после того, как его выгоняли из деревень. Он всю жизнь проводил всю ночь проводил без сна, отгоняя комаров, потому что, как известно, комары в Африке очень опасны. То, что сегодня мы видим такие большие успехи в развитии общины и ее прогресс в Африке, является заслугой этих благородных и богобоязненных людей. Я хочу рассказать случай, говорит Хазур, который рассказал Мавлана Мухаммад Сиддик Амритсари об одном своем путешествии вместе с Маулви Назир Ахмад Али Сахибом в 1940 году, во время Второй мировой войны. Он рассказывает: мы вместе с Маулви Назир Ахмад Али Сахибом составили план поездки в поселок Кассири в Сьерра-Леоне, который был известным торговым центром в 40 милях от Фритауна. Туда можно было добраться только на лодке по реке. Маулви Назир Ахмад Али Сахиб уже был однажды в этом поселке и уже передал его жителям весть ислама. Из этого противодействие проповедованию ислама в этом поселении сильно возросло. Большинство жителей этого поселка были из племени Фалани, и они гордились своим исламом и претендовали на то, что они являются истинными мусульманами, гордясь тем, что их предки ведут свой род от арабов. Из-за нашего проповедования это племя Фалани и другие мусульмане стали распространять среди людей лживые слухи про нас и поклялись, что если мы еще раз приедем к ним, они не дадут нам места для ночлега. Хотя нашей единственной целью было проповедование Ахмадията, истинного ислама, раскрытие сути ахмадийского понимания ислама, донесение вести ислама до христиан и других немусульман. Тем не менее, они не хотели принимать нас, поэтому мы решили провести там несколько дней и устранить все возникшие недопонимания. Далее они рассказывают, что поплыли туда на лодке и до наступления времени молитвы Магриб доплыли до поселка Касри. Рассказчик пишет: у нас были планы остаться там на несколько дней и прочитать несколько лекций. После того, как мы сошли с лодки, мы сразу направились к дому главы этого поселка, которому правительство выделило грант для приема гостей поселка. Но нам сказали, что глава поселка уехал на свои фермы и до сих пор не вернулся, а его представители выражали свое неудовольствие нашим приездом и открыто проявляли свою враждебность к нам. А те люди, которые хотели выразить свою симпатию к нам, боялись это делать из опасения вызвать неудовольствие начальства.
तो सीधे चीफ के बंगले में गए, क्योंकि चीफ को उस ज़माने में हुकूमत की तरफ से एक ग्रांट मिला करती थी जो मेहमानों की मेहमाननवाजी करने के लिए। लेकिन या हमें गलत तौर पर बताया गया या हकीकत थी बहरहाल कि चीफ अपने फार्म पे गया हुआ है। Короче говоря, никто не хотел принимать нас. С нами было несколько мусульман Ахмади, африканцев, которых приняли местные люди только из-за того, что они были африканцы, а мы были вынуждены просто гулять вблизи этого поселка под джунглям. Мы встретили там несколько бизнесменов из Ливана, у которых были магазины на берегу реки. Мы разговаривали с одним мусульманином-ливанцем на арабском языке. Он был удивлен тому, что мы знаем арабский, и настоял на том, чтобы накормить нас. Мы ушли от него в 10 часов. Он не пригласил нас остаться у него на ночлег, и мы не попросили его об этом. Мы расположились на берегу реки и просидели там всю ночь. Хотя этот район очень опасен из-за большого количества ядовитых змей и хищных животных. А в реке были крокодилы, которые нападали на людей. Многие люди уже пострадали в результате нападения этих крокодилов-убийц. Однако Всевышний Аллах проявил к нам свою милость, и они были защищены от этих хищных зверей, хотя всю ночь не спали и часть ночи ходили из одного конца поселка в другой, а потом сидели на берегу реки и читали друг другу те части Корана, которые знали наизусть, а затем говорили о толковании разных аятов священного Корана. और ये लोग नींद तो आ नहीं सकती थी ऐसी हालत में, तो गांव के बाहर एक सिरे से दूसरे सिरे तक टहलते रहे। फिर आधी रात के दरिया के किनारे कहते हैं रेत पे हम बैठ के कुरान करीम की जो हमें। И после того, как прошла еще какая-то часть ночи, Маулви Назир Ахмад Али возглавил продолжительную молитву о том, чтобы Всевышний Аллах наставил жителей этого поселка. И они молились за развитие ислама и ахмадията и обращались к Аллаху со всякими другими добрыми пожеланиями. Остаток ночи они провели, прогуливаясь по берегу реки взад-вперед. Потом, около 3 часов ночи, они пошли в деревню, чтобы прочитать молитву тахаджуд в мечети. Когда они подходили к мечети, вдруг услышали в темноте очень странные звуки, а затем из мечети вышло целое стадо коз. Мечеть оказалась очень грязна. Далее рассказчик говорит, что они очистили эту мечеть, расстелили циновку и прочитали молитву тахаджуд. А когда наступило время молитвы фаджр, каждый из них по очереди прочитал азан, и из-за азана в мечеть стали приходить люди, и даже не мусульмане. Пришли даже лидеры мусульман, чтобы узнать о том, кто дал им место для ночлеги, и они подумали, что пришлые захватили их мечеть. И когда они, продолжая рассказчик, читали намаз, мы стояли и смотрели, как они это делают. После намаза они сказали, что между нами нет никакого отличия. Неправильно говорят, что мы отличаемся по чтению азана и молитвы. За исключением того, что ахмади во время стояния на молитве складывают руки на груди, а другие мусульмане опускают их вниз, как маликиты. Таким образом, они немного узнали о мусульманах Ахмади, и слава Аллаху, не стали препятствовать им читать намаз. सिर्फ ये फ़र्क है। बहरहाल इतना सा तारुफ हुआ और गांव वालों ने कोई पजीराई नहीं की, मुखालफत तो नहीं कम हुई। ये शुक्र है कि उन्होंने। После этого они вернулись обратно. Вот через такие обстоятельства, говорит Хазур, пришлось проходить первым миссионерам общины. Однако спустя некоторое время Ахмадият, по милости Всевышнего Аллаха, широко распространился в этом районе. Таким образом, наши миссионеры показали пример настоящего и глубокого понимания религии и показали это на практике. Таким образом, говорит Хазур, мы видим, что человеку, посвятившему свою жизнь служению религии, приходится отказываться от своих желаний, проходить через испытания и трудности. И примеры этого мы видим в наше время в некоторых местах мира.
Но наши миссионеры и будущие миссионеры должны учиться и работать, помня эти примеры наших первых миссионеров. И думая об этом, они должны готовить себя к работе с такой же страстностью, как это делали первые миссионеры Ахмадийской мусульманской общины. अपने मैदान में भी और तालीम के दौरान भी इस तरह काम करना चाहिए और इस सोच के साथ अपने आप को तैयार करना चाहिए कि ये Сейчас передо мной, говорит Хазур, есть много студентов Ахмадийского университета. Пусть они уже сейчас задумаются об этом, потому что без этой страстности они не смогут, и мы никто не сможем распространить религию. Если этого не будет, ничего не будет, кроме беспокойства и волнений. Но некоторые, к сожалению, узнав о том, что их перевели в другое место, отказываются от своего служения религии. Поэтому подготовьте себя к тому, что нам придется пройти через все эти трудности и испытания. И я обращаю особое внимание студентов Ахмадийских университетов на то, чтобы они подготовили себя к этим трудностям. В настоящее время в Ахмадийских университетах учится большое количество посвятивших свою жизнь служению религии. Они должны всегда помнить об обещании своих родителей, о своих обещаниях, о больших жертвах своих уважаемых предков и о пожеланиях обетованного Мессии Махди, мир ему. Помня все это, они должны приложить все свои усилия для выполнения своего обета, данного Всевышнего Аллаху. Это и есть проявление преданности и выполнения своего обета, о выполнении которого должен беспокоиться каждый человек, посвятивший свою жизнь служению религии. Как я уже сказал, говорит Хазур, у каждого миссионера должны быть свои собственные чести и достоинства, и каждый из них должен быть озабочен этим. पूरा करने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए। ये वफा का मुजाहिरा है जो हर वाक़ ज़िंदगी को अपने सामने रखना चाहिए। Поэтому каждый миссионер, говорит Хазур, и каждый проповедник-наставник должен быть скромным и смиренным, и в то же время он должен хранить свое достоинство и никогда, ни перед кем не должен говорить о своих нуждах и желаниях. Как увещевал Хазрат Саид Шах Мухаммад Сахиб, каждый должен выражать свои потребности и желания только перед Всевышним Аллахом. Я, говорит Хазур, говорю это из личного опыта. В то время, когда я работал в Гане, для нас складывались очень трудные обстоятельства, но Всевышний Аллах всегда удовлетворял наши нужды и потребности. О чем бы вы ни хотели попросить, просите об этом только у Всевышнего Аллаха. Стойко переносите все трудности и испытания и никогда не теряйте своего достоинства. Все, что я говорю, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, относится не только к новым, посвятившим свою жизнь служению религии, относится и к тем, кто уже давно посвятил свою жизнь служению религии. Они тоже должны заботиться о своем чести и достоинстве. Иногда, увидев мирских людей, некоторые забывают о том, что община и халиф общины считают их представителями халифа эпохи. Поэтому они не должны допускать ничего такого, что могло бы опорочить славное имя этого представителя. Иногда посвятившие свою жизнь религии бывают вынуждены выразить свои желания из-за потребностей своих жен и детей. Хотя община старается соответствовать своим возможностям и облегчить жизнь этих людей, но из-за кризиса ситуация в мире ухудшается, и некоторые бедные страны находятся в таком трудном положении, что, несмотря на наши старания облегчить жизнь миссионеров, бороться с инфляцией очень трудно. Достоинство проповедника-наставника и человека, посвятившего свою жизнь служению религии, сохранится только в том случае, если он не будет жаловаться никому на свои проблемы. О чем бы вы ни хотели попросить, просите об этом только у Всевышнего Аллаха и с рыданиями просите у Него, говорит Хазур. Хотя сегодня я привел несколько примеров из жизни первых благородных людей, посвятивших свою жизнь служению религии, но примеры такой жертвенности можно было бы найти и в нашей сегодняшней жизни. Но есть и те, которые не способны проявлять терпение, как я уже заметил, говорит Хазур. Есть такие люди, которые, увидев мирские богатства других людей, нарушают свой обет и отказываются от своего служения религии.
Это происходит с теми людьми, у которых растут желания к обладанию мирскими вещами, и они отказываются от своего служения или попадают в долг, становятся должниками. Поэтому очень важно, чтобы посвятившие свою жизнь служению религии оставались всегда в пределах своих возможностей. В этой связи, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я обращаюсь к женам людей, посвятивших свою жизнь служению религии, чтобы они довольствовались малым и никогда не требовали от своих мужей того, чего они не могут им дать, чтобы это не стало для них испытанием. Так что жены людей, посвятивших себя служению религии, должны стать их помощниками в этом великом деле, которому посвятили своей жизни их мужья. Каждый миссионер и каждый проповедник-наставник должен помнить слова, которые сказал обетованный Мессия, мир ему, во время открытия медресе Ахмадия. Это медресе должно стать средством распространения ислама. Из него должны выйти такие богословы или такие люди, посвятившие свою жизнь служению религии, которые, оставив мирские дела, мирские цели, выбрали для себя служение религии, обладая глубокими религиозными познаниями и знанием арабского языка, говорил обетованный Мессия и Махди, мир ему. Это означает, говорит Хазур, что у таких людей должен быть большой интерес к обретению религиозных знаний и к пониманию сути и смысла религии. Пусть же Всевышний Аллах даст им возможность и способность жить и действовать в соответствии с этими словами обетованного Мессии Махди, мир ему. Теперь, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я хочу сказать несколько слов о детях Вакф-и-Нау, то есть тех детях, которых родители посвятили служению религии еще до их рождения. Существует большое число детей Вакф-и-Нау, девочек и мальчиков, которые не поступают в ахмадийские университеты для обретения религиозных знаний, а выбирают для себя другой вид деятельности и идут учиться в другие учебные заведения, потому что община нуждается также в их служении в других областях и сферах. Поэтому каждый ребенок Вакф-и-Нау должен в ходе своей учебы на каждом важном этапе советоваться с руководством общины о том, что ему следует делать дальше, и сообщать о том, к чему у него имеется склонность. В настоящее время, по милости Всевышнего Аллаха, уже 14 500 девочек и мальчиков Вакф-и-Нау старше 15 лет. Такое же количество Вакф-и-Нино составляет 40 тысяч детей. Те из них, которым уже исполнилось 15 лет, должны заполнить анкеты и сообщить о том, хотят они продолжать свой вакф. 15 лет – это уже сознательный возраст. Они должны подумать и принять обдуманное решение, хотят ли продолжать свой вакф или нет. И если раньше решение за них приняли их родители, то теперь каждый из них должен принять свое самостоятельное решение. И если он примет решение продолжать свой вакф, свое служение религии, то он должен сообщить об этом в центр общины и спросить о том, что ему надлежит делать дальше. Они должны сообщить о том, что они не учатся в Ахмадийском университете, и о том, какое учебное заведение они окончили, к чему у них склонности, интересы, и посоветоваться, куда им пойти учиться дальше. В любом случае, честно и откровенно сообщите об этом руководству общины, и оно сможет дать вам наставление, говорит Хазур. Как я уже сказал, продолжает Хазур, секретари по Вакф-и-Нау должны действовать более активно, и если они будут это делать, то они смогут собрать необходимую информацию о всех детях Вакф-и-Нау и сообщить о ним о том, что им следует делать дальше, продолжать ли учиться или начать свое прямое служение общине. А после того, как они закончат свою учебу, если они хотят продолжать свой вакф, то они не имеют права принимать самостоятельные решения, чем им заниматься дальше, и даже их родители не могут за них это сделать. Если они сами выбрали для себя что-то, то они должны сообщить это руководству общины, чтобы их исключили из списков Вакф-и-Нино. Хотя и существует положение о том, что после того, как они заполнили анкету по достижении 15 лет, уже нельзя ничего изменить, но теперь я отменяю это положение, говорит Хазур, и говорю о том, что после завершения своего образования они должны еще раз заполнить анкету и сообщить о том, что они закончили свое образование, и о том, хотят они или нет продолжить свой вакф, то есть посвящение жизни религии.
И сообщить об этом руководству общины является обязанностью секретаря по Вакф-и-Нау. Из тех Вакф-и-Нино, которым исполнилось 15 лет, приблизительно 10% учатся в ахмадийских университетах в разных странах мира. То есть 90% из них учатся в других учебных заведениях. Необходимо собрать всю информацию об этих Вакф-и-Нино, которые учатся в различных учебных заведениях или уже закончили учебу и работают в каких-то других областях. Об этом надо сообщить руководству общины. Я не думаю, говорит Хазур, что об этих 90% Вакф-и-Нино уже собрали всю информацию и сообщили об этом руководству общины. Поэтому я обращаюсь к секретарям по Вакф-и-Нау, чтобы они подготовили такой отчет и отправили его руководству общины. Те дети Вакф-и-Нау, которые не учатся в ахмадийских университетах, тоже должны получить религиозные знания по специальным методикам и программам. Раньше мы обучали детей до 15 лет, а теперь это будет продолжаться до 19 лет. И по окончании им надо будет сдать экзамены, и даже, может быть, придется продлить срок обучения религиозного до достижения им 20 лет. Все дети Вакф-и-Нино должны участвовать в этих программах, и ответственность за это лежит на секретарях по Вакф-и-Нау, говорит Хазур. Они должны стараться, чтобы по этим программам обучалось 100% детей Вакф-и-Нино, и они должны отправить результаты экзаменов руководства общины. Из центрального отдела по Вакф-и-Нино рассылаются в местные общины в разных странах мира методические указания и даются ответы на вопросы, касающиеся этих детей. И хотя уже были разосланы циркуляры, я, говорит Хазур, хочу напомнить о некоторых важных положениях. Так, например, говорит Хазур, существует положение о том, что родители ребенка должны написать письмо о том, что хотят посвятить своего ребенка служению религии до его рождения. Но иногда они пишут это заявление уже после рождения ребенка, объясняя это тем, что они не смогли сделать это по тем или иным причинам. Так не пойдет, говорит Хазур. Необходимо, чтобы они присылали эти письма до рождения ребенка, и это является принципом для принятия в движение Вакф-и-Нау. Здесь я хочу сказать о том, говорит Хазур, что люди в своих письмах о Вакф-и-Нино пишут также о других своих вопросах. Этого делать не следует, потому что за дела Вакф-и-Нау отвечает один отдел, а за другие вопросы отвечают другие отделы. Поэтому все те люди, которые хотят написать о приеме своих детей в схему Вакф-и-Нау и при этом хотят также написать о других вопросах, должны писать об этом разные письма и направлять их в соответствующие отделы. Я хочу также сказать, добавляет Хазур, что к рассмотрению о вступлении в движение Вакф-и-Нау будут приняты только те заявления, которые написаны только родителями детей, а не какими-то другими родственниками. Вы сами будете молиться за своих детей в Вакф-и-Нино, поэтому заявления вы должны также писать сами, потому что воспитание, образование и мольбы за них являются вашей обязанностью. В некоторых странах Африки не выполняют указания центра общины и после рождения детей записывают их уже как Вакф-и-Нино. Этого нельзя делать до того, как решение об этом не будет принято центром общины. А что касается того, чтобы делать это после рождения ребенка, то об этом вообще не может быть и речи. Что же касается приемных детей, то заявление о приеме их движения в Вакф-и-Нино должны писать их приемные родители тоже до их рождения. А в заявлении должно быть указано имя не приемного отца, а физического отца ребенка. После рождения ребенка родители должны сообщить об этом и сообщить его идентификационный номер, который был присвоен ему после приема в движение Вакф-и-Нино. Иногда родители по прошествии большого периода времени не сообщают о рождении ребенка в центр общины, несмотря на неоднократные напоминания им об этом. По прошествии многих лет они пишут жалобы о том, что в их детях нет никакой записи. Поэтому обязанностью родителей является то, чтобы они сделали это вовремя. А обязанностью секретарей Вакф-и-Нау является то, что при достижении детьми 15 лет они собрали анкеты о продолжении вакуф. Как я уже сказал, говорит Хазур, после окончания своего обучения дети Вакф-и-Нино должны заново заполнить анкеты, чтобы запись о них были обновлены. Потому что без этого мы не можем составить никаких планов и определить свои потребности в будущем и узнать о том, в каких областях и сколько людей нам потребуется. Иногда для родителей бывает большим ударом то, что их дети рождаются с какими-то отклонениями.
Но в таком случае ребенок не принимается в Акфино, хотя это бывает двойным ударом для родителей. Пусть же Всевышний Аллах улучшит состояние этих родителей и дарует им лучшее потомство. इंदराज नहीं करवाते और उसके बाद फिर याद दहानी के बावजूद इंदराज नहीं करवाते और फिर कई सालों के बाद ये शिकायतें लेके आ जाते हैं कि हमारे बच्चे का रिकॉर्ड नहीं है, तो ये जिम्मेदारी भी वालिदैन की है। इसी तरह जब बच्चे 15 साल की उम्र को पहुंच जाएं तो मुकामी और नेशनल सेक्रेटरी आने वक्फ नौ। Бывают и такие родители, говорит Хазур, которые исключаются из общины по тем или иным причинам. И дети таких родителей тоже исключаются из числа вакфинино, потому что если родители сами не смогли сохранить тот уровень, который соответствует требованиям общины, или не подчинялись решениям общины, то они не могут воспитать должным образом своих детей. Поэтому их дети тоже исключаются из числа вакфино. Секретарь вакфино должны следить за этим. И если случилось что-то подобное, то они должны сообщить об этом руководству общины. Это является их обязанностью. И, как я уже сказал, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, если дети в Акфинау хотят поступить учиться в университет, то они должны написать об этом заявление. यही होता है कि जमात की बात नहीं मानी या किसी रवायात में अमल नहीं किया तो उनके बच्चों का नाम भी फिर इसमें से खर्च कर दिया जाता है, इसलिए कि जो वालिदैन खुद अपने आप को उस मयार पर नहीं रखने वाले कि जहाँ जमात की पूरी इताअत और निज़ाम जमात का एहतराम हो, वो अपने बच्चों की क्या तरबियत करेंगे। इसलिए ये भी नोट कर लें कि सेक्रेटरियाने वक्फ़े नौ के ऐसे लोगों के भी Те, кто уже закончил свою учебу и подтвердил свой вакф, то есть свое желание посвятить свою жизнь служению религии, должны время от времени сообщать о том, чем они занимаются и как долго они этим занимаются, говорит Хазур. В большинство случаев я, говорит Хазур, разрешаю им продолжать заниматься тем, чем они уже занимаются. Но когда они понадобятся общине, община призовет их. Однако их обязанностью является ежегодно сообщать о себе руководству общины. А те дети в Акфино, которые не смогли получить высшее образование, но овладели какими-то специальностями техническими, тоже должны сообщить об этом в центр общины. Пусть Всевышний Аллах сделает всех этих мальчиков и девочек в Акфино полезными членами общины, говорит Хазур. И пусть Он даст нам силы и способности воспитать этих веренных общине детей самым наилучшим образом, чтобы мы смогли воспитать их полезными членами Ахмадийской мусульманской общины. और हमें तौफीक दे कि हम इन लोगों को जो जमात की इमानत हैं, जो कौम की इमानत हैं, आसन रंग में इनकी तरबियत भी कर सकें और एक जमात के लिए वजूद बनाने में उनकी मदद भी करने वाले। Да исполнит Аллах эти молитвы. Аминь. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر